Э, Что мы с вами Да, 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 даже кино, не не вами, не даже кино с вами, даже кино с вами есть. <свят> ну, сказать вам не очень не, не очень лицеприятно о вас отзываются, не очень. А я, я не это, не доллар, мне Тут с вами согласен, я вы не 100 долларов. Но нет, я оставил да. выбор э, перед людьми оценить. Нашу беседу. В общем, приписали вас к действующим агентам влияния российской политической верхушки. Ну, я, я подсчет, понятно. Простят, думаете? Что значит, простят. А я, я не, не услышал, подсчет, что вы сказали. Я не услышал, что вы сказали. Я говорю: я подсчет. А, польщены. Ну что ж, ну, да. Заработали, да. заработали, заработали, так сказать, тяжким трудом. Я помню, как Штирлиц работал. Помните, как он э, громче всех Хайль Гитлер кричал? А по-моему, ни разу в фильме не крикнул. Так да, кричал, кричал. Я обращал внимание. Кричал, кричал. Ну, я готов с вами поспорить. Все такие такие, да, какой Халидер? он такой, дыры-пыры. и смотрит на всех. Тоже не скажет. А потом их веста поздавал. Угу. Во-первых, фильме все это выдуманные. Да, нет, это в фильме было. Ну что вы, его даже Владимир Владимирович смотрел, этот фильм. И по нему действует О. поэтапно. Да, но вы его не смотрели, я так думаю. Смотрел, смотрел, к моему несчастью, но тоже чей. смотрел. Мы его все смотрели. А о чем я хотел спросить? О а чем я, кстати, хотел вас спросить? Вот ожидая встретить вас, о последних событиях на дипломатическом, э, так сказать, Я алимпе. думаю, будет, думаю, будет э, что-то хорошее. Ожида... Ожидаете, да? Конечно. А надеюсь, что вы называете чем-то хорошим? Как вы э, расцениваете положительный результат? Что вы видите в этом? А, окончание кровопролития. Хотя бы. Ага. Вы думаете, оно закончится? А, Слушайте, я не таки не помню. У вас стоит Россия, вы с Украины? Да, но мы же с вами уже беседовали. Да, ну я уже не помню. У я. меня стоит Россия для особо упоротых, которые начинают верещать. Чтобы как-то завести разговор с россиянином, мне нужен какой-то громоотвод. Вот он и есть, этот громоотвод. Да, У вас, кстати, тоже стоит Россия. Да, так я из России. У меня из Россия. Вы Смотрите. же в прошлый раз говорили, что вы в Германии да. живете, в ФРГ. Слушай, если честно, я уже не помню, кому что говорить. Я-то ну, вас помню. Разговор был сложный у нас, вежливый, но сложный, дипломатический, я бы сказал. Вот. Дипломатический. Я в смысле будет как минимум перемирие, я думаю, на большой период, на длительный. Я так думаю. Надеюсь, да. Мотивируйте. Почему вы так считаете? Ну, если Трамп. Собирается лично встретиться с Путиным, я думаю, это будет результат какой-то. А, как а как вы считаете, кто более заинтересован в этой встрече? Трамп или э, Путин? Трамп. Путин не заинтересован в этой встрече. Нет, конечно. Ну, он побеждает на фронте. У него все нормально. Чего делать? Ну, я еще раз повторяю, я живу в Харькове. Какая же это победа, если от границы до меня 40 километров и уже три с половиной года? Разве это победа? Это первая победа. Может и первая, но это все равно идет, ну, территория... Я живу в украинском около... Харькове, сейчас беседую из Харькова, с северной его части с вами. От меня до фронта уже 4,5 года 20 километров. И они ничего не могут сделать. Это победа. Да потому что... <свист> Смотрите, ну никто не атакует сейчас Харьков. Как это никто, никто не, атакует? не атакует? Каждый день прилетает. Прилетает, но это ж нет. Наступает на покров. Как это на покров? Ну, на Купянском направлении на, э, наступление идет уже четвертый год с того момента, как мы их отбили э, до Купенска. Вот они четвертый год... Лбом э, рвутся и бьются в реку оскол. Да, какие-то продвижения есть, безусловно. Но четвертый год они под Купенцем, на его окраинах. Я С севера не севера они год назад поперли от границы, куда их отогнали. Э, вот уже больше года они э, про, не прошли и 7 километров. То есть э, крайнее северное село это э, глубокое, глубокое это вот все, ну, чего да, они смогли смотрите. достичь. Да, да. Смотрите, Когда я не так понимаю, внимательно... артиллерия, я артиллерию, танков... простите, артиллерию с севера я слышу все время, а вы говорите, не идут? Не, не, я имею в виду конкретно Харьков, попытки сейчас захватить, взять. А это невозможно. Они просто настолько побеждают, что у них шансов нет захватить. Да пошли, Харьков. Они, ну, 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 мы уходим куда-то в какую-то степь. Вы Я сказали, вижу, вы, вы, вы кинули. Война Да, война, слушайте, война кровопролитная, тягучая, да. Все, да. Да, все да. тяжело. Тяжело. Я не это не умоляю, ни в коем случае э, храбрость и силу украинской армии и солдат. Ни в коем случае. Вы а именно этим раз... и занимаетесь. Как? Вы именно этим и занимаетесь. Вы как бы поддерживая, меня, я я объясню, украшенный. почему я, я объясню, почему я это утверждаю. Вы как бы поддерживая Украину, что, собственно говоря, я все время делаю с русскими. Я как бы им представляюсь русским и вроде как поддерживаю. Все время подтачиваю изнутри их уверенность в победе, которую вы сейчас как раз наоборот навязываете мне. Вы как бы говорите, вы за Украину, за победу не умаляете силу и отважность, но в то же время, в то же время постоянно, вот уже второй раз во втором разговоре подтачиваете изнутри, знаете что, мотивацию. А это очень важный аспект в борьбе, очень важный. Никто не будет бороться, потеряв мотивацию. А вы именно этим и занимаетесь. Да нет сейчас мотивации большой украинских солдат. Они сражаются... И а вот у русских с... же есть мотивация, правда? Деньги. У деньги, кредиты. Такая мотивация. С русской стороны там, ну, там другой какой-то. Это не важно мотивация. Мне кажется, она уже немножко ушла на задний план. Мотивация украинская особенно. Понимаете, когда... понимаю, понимаю, понимаю. Хорошо работаете, должен нет, должен отдать вам должное. А хорошо работает. Да, ни ничего не подтачиваю и даже не думаю. Я просто не вижу лично для себя. Ну, конечно же, оно а... далеко. Я согласен, из Германии оно далековато. Я вас могу пригласить к себе, разместить в городе Харькове, ну, хотя бы на недельку. Хотите? Спасибо. Вы увидите да нет, мотивацию людей. У меня в Харькове две племянницы. Так не надо племянницы, приезжайте вы. Ну, лучше же, вот как я глазами своими видеть. Я вас приглашаю. Я, я обеспечу вам пребывание в Харькове более-менее безопасное. Со стороны России я не могу гарантировать безопасность. Со стороны Украины я гарантирую вам безопасность. Ну я же сказал, что мы будем топтаться на месте. Согласен. Я просто вот а вы как видите вот окончание войны вот и они а не вижу вот этих... к сожалению к моему глубокому сожалению я не пророк и никак не вижу я прекрасно понимаю я прекрасно понимаю что война может закончиться положительную сторону для нас только при соблюдении ряда условий это продолжение поддержки партнеров не могу назвать их союзниками потому что союзники как правило воюют вместе с тобой ну, держа в руках хорошую. Да, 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 да. Не могу назвать союзниками. Партнеров. Продолжение поддержки партнеров. Стабилизация и отлаживание механизма привлечения граждан и мотивация граждан участвовать в защите Родины, а не демотивация и подтачивание со стороны агентов врага внутри. Ну, таких, как вы, например. Уже извините. Да. Но такие есть и у нас и во власти, они тоже есть. И от этого тоже необходимо избавляться. Желательно, конечно, это делать в рамках правовой процедуры, а не в рамках методов спецоперации. Но иногда, когда идет война в белых перчатках, успеха не добиться. Третье и самое, наверное, необходимое ⁇ это воля и желание народа к свободе. Если она будет утрачена, то первое и второе уже не поможет. Так а кто будет воевать? Кто будет побеждать? А вот кто эти? сейчас вы... воюет? Сейчас же кто-то а, воюет. А, вот вы, сейчас вы, вы, у меня вы, в чатике вы, сидит, вы, у меня сейчас в чатике вы, сидит вы. как минимум человек 7-8 военнослужащих, которые с оружием в руках. Некоторые из них ходят за ленточку выполняя определенные операции и никто из них не собирается э, идти на поводу у ваших тезисов и ехать без достижения победы домой уставшие измученные доведенные до изнеможения но, но не опускающие руки а вы вы своими тезисами как раз и склоняете опустить руки Или я я хотел бы услышать ваши реальные доводы, как вот эти измученные ребята вернут себе территории Также, до 91-го а года. Это... А я не говорю, что территории 91-го года вернутся завтра. Тут уже может быть много различных вариантов развития событий. Я более того считаю, что в ближайшее время мы их, наверное, не вернем. Но еще раз повторю. Победа в войне? Вы, вы сейчас, сейчас демотивируете. Нет, я территория это не победа. Победа в войне это лишение противника любыми возможными удобными способами лишения противника возможности вести борьбу экономическими, диверсионными, прямыми боестолкновениями уничтожением э, личного состава то есть живой силы, техники логистики э, а тыла, подвоза, боеприпасов и Главное, чуть -чуть главная чуть -чуть задача чуть -чуть. это не вернуть территорию это воз лишить возможности а противника а сопротивляться а я, вот смотрите, я, я жду, вот будут там встречи чуть ли не в пятницу чуть ли не завтра ну, в ближайшее время Трампа с Путиным и я не удивлюсь если там будут такие вещи, что Трамп снимает санкции американские и, и наоборот даже какие-то там проекты сразу скажет, вот мы будем то-то, мы будем то-то вливать. -то все все может быть. Все может быть. Вот. Поэтому, поэтому я, я говорил, найти... говорю и буду говорить. И Это наша война, а не Трампа. Э, Это наша борьба, а не всей... Трампа. Наша. Это борьба так, каждого и... украинца. Борьба-то ваша. Ну. Но... Силы вас не хватит. Ой, ну перестаньте иди, меня убеждать, иди. что у нас не хватит силы. Мы четвертый год ведем активные боевые действия с врагом, который нас превосходит значительно в численном боевом припасом. А вы мне говорите, сил не хватит. Ну как же ж не хватит, если иди. есть живое подтверждение того, что силы у нас есть. Если бы у нас не хватало сил, мы бы уже не существовали как государство. А мы есть и будем, что самое главное. Понимаете? Вот насчет будем, насчет будем не знаю. А я знаю. Вот разница между нами в том, что я знаю. Когда в, 19... Ой, в 2022 году э, у Путина провалился Блицкрик, это было его стратегическое поражение. Перевод войны в так называемую затяжную фазу, как мне кажется, как я это вижу, для а него был так. смертелен. В конечном итоге в э, военно-политическом... Э, контексте. Он эту войну проиграл именно тогда. Вот как Сталин проиграл, я считаю, что он ее да, проиграл, он Вторую он мировую повезал, войну, да, он так он и, есть... и с Путиным проиграет идет. Ну если вам это понятно, проблема. зачем же вы утверждаете он, обратное. Он... Да, он войну проиграл, но. Но. И Советского, Советского Союза нет. Но Советского Союза нет. Да, Советский Союз, но Украина, Украина есть. Союз. Нет, еще. И Украины может не быть. Понимаете, может не быть всего. Может не быть Германия, США, Индии. Может планеты не быть. Не может не быть России, а той же Еще как США. Не может. Еще и как, не как может не, не быть. Не Но ведь Россия же существовала не всегда. Ведь Россия проигрывала войны и в результате этого прекращала свое существование. Вы же не назовете Советский Союз Россией или назовете? Да нет, Советский Союз, это был Советский Союз. Ну так Советская не стало же России в 2017 году. Ну не стало же. Не стало и Советского Союза, который э, вдруг в конце своего существования э, стал себя позиционировать как Россия. Может быть, именно поэтому и не стало. Не это, это, тогда... это не жизнеспособное тогда... утворение, не, не как, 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 да, как по-русски утворение. Слушайте, тогда на месте, если на месте территории, территориальной сейчас Украины. Будет какая-то какая там Новороссия, но территория останется. Это тоже будет сохранность Украины. Не-не-не. Давайте. Да, теперь, да, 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 давайте, да. давайте теперь это вернемся. Самость. Подождите, подождите. Давайте... Немножко... Территории-то есть. Территория есть, только это не Советский Также Союз. И больше нет. Может и быть, но Новороссия будет. Какая а Новороссия? Как вы всего, да? же только что меня убеждали, что вы за Украину. А теперь за Новороссию. А теперь да. вернемся Вернемся. Я Вернемся. Слушайте, подождите, я надеюсь, подождите. Одну секунду. Да, не, я уже жду. жду. Слушайте, я. Ну, одну секунду. Я, я вернусь, вернусь к Штирлицу. Вы мне утверждали, что не говорил. Я не помню такого. Ну, я вам показываю. Сейчас. показываю я звук звук ключок. Да Мюллер и Штирлец. А, конечно. А я. А я, я, знаете, из чего исходил? Да можно, ладно, я не, не это. Да ладно, ладно. Я имею в виду, что для себя. Думал, он же получил Ленинскую премию за это. Кто? Как его? Тихонов, актер. Ну, ну, к чему вы это говорите? Ну, как мог обладатель Ленинской премии говорить Харитону? Я вот это не это, это не ко мне вопрос. Как герой это Это вопрос госпожи Леозного и господину нет, нет, Симонову. Ляна, кстати, там, там, там этот как раз и не получил Ленинскую премию. Состав съемочной группы там получили чуть ли не все, а вот Мюллер, Ладно. Это, так, актер, броневой. Скажите, как вас зовут? Получил? Не скажу. Не хочу. Ну, меня зовут Сергей. Я хочу, чтобы... Ну, если вы не будете жалобы на канал бросать, как любят э, представители Помоги, вашей профессии... А? Никуда ничего, никому я не буду ничего бросать. Ну, я никому. хотел, чтобы вы почитали и прокомментировали. Читает, что читать, что комментировать? Мнение людей. Допустим, да говорят, что... Я, я, Понимаете, мнение, я просто... Рад... Мне интересно настроение людей, простых людей. Как они вот... Я Мне попадался... Солдат. Кто? Он где-то... Украинский воин, немолодой мужчина, заросший, он лежит где-то там и говорит, улыбка, все закончится, мы Если бы я сейчас был не у себя... В комнате, а где-нибудь в окопе под вот этим вот палящим солнцем. Возможно, бы и я так говорил. Но суть вещей от этого никак не изменится. Этот солдат придет, выйдет из боевых действий, придет умоется, помоется, сядет со своими друзьями, выпьет Если вы, и вы. отойдет. Ну так то же самое касается и Цапчика, а вы извините. Ладно, так друзья. Как цапчиков, друзья. Да, понятно, понятно, О, понятно. Вы хороший защитник, была, вы защитник мы, нашего врага, прикрывающийся э, желанием равно, Украине победить. Скажу, да, вы уже я, сказали. Все равно, я все равно лично я хочу победу Украины. Нравится вам. это? Я, я вижу, нравится. как вы хотите. Верите, не верите. Ладно, Валер, Нет, Валер, я Валер, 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 я пойду дальше. Я понял. Хорошо. Было интересно.